устойчивого, да? А я себя вижу, нам, вот я, там, на зеленом. Начинаем. Добрый день, уважаемые наши коллеги. Мы приветствуем вас сегодня и в стенах нашего Республиканского института развития образования. И разговор состоится на очень актуальную, на наш взгляд, тему. Внеурочная деятельность и конкретнее о классном руководстве. На наш взгляд, тема очень актуальна, и по содержанию ее, по содержанию нашего вебинара, нашей встречи заочной, можно сказать о том, что действительно много полезного мы сегодня должны будем вам сообщить, а вы принять. Но для начала хотела бы поприветствовать наших гостей, представить вам их. Сегодня состоится встреча с методистами Республиканского института развития образования, Центра развития общего образования, социализации и воспитания личности. Именно этот центр курирует вопросы, связанные с неурочной деятельностью, с воспитательной работой и все, что с этим связано. Поэтому обязательно, Анна Александровна, вы видите ее, да, здесь в кадре. Ванда Цветановна Попова и наш гость, я ее сразу представлю, видите, вы ее немножко позже. Ольга Валентиновна Уворовская, доцент кафедры общей и специальной педагогики, руководитель лаборатории Вундеркинд Сыктывкарского государственного университета имени Петима Сорокина, кандидат педагогических наук, заслуженный работник Республики Коми. Я думаю, что вы многие знаете ее как очно, так и заочно. Представит работу лаборатории по направлению, да, забегать вперед не буду, вы увидите. Да, и я думаю, что вы найдете здесь много для себя полезного. Что касается внеурочной деятельности, с этим понятием мы уверены, что большинство образовательных организаций разобрались. Да? В самом общем виде внеурочная деятельность – это все, что вне урока. Да? Самое широкое понятие, какое мы можем дать, это внеурочная деятельность. Сюда входит в том числе и воспитательная деятельность, да, в так называемых специалистов в области воспитания. Это работа наших старших вожатых, педагогов-организаторов, социальных педагогов, педагогов-библиотекарей. Это работа, осуществляемая классными руководителями. Это, собственно, все воспитательные мероприятия, которые отражены в программах духовно-нравственного развития личности младшего школьника, а также программах социализации и воспитания на уровне основного общего образования, на уровне среднего образования, общего образования. То есть это очень широкое понятие, и мы с вами разбирались что касается, да, о содержании этой работы, о формах этой деятельности, в каких формах она возможна, и о том, каким образом она должна быть организована в образовательных организациях. Институт проводил многократно вебинары на тему организации, совершенствования организаций и выбора форм внеурочной деятельности. Эти вебинары есть в разделе «Ресурсы» на сайте института. Поэтому повторять, может быть, содержание этих вебинаров, а также методических рекомендаций в данном случае, думаю, что не стоит. Да, я могу лишь актуализировать и показать, где эти материалы мы можем найти. На сайте Института развития образования. Институт развития образования. В разделе «Видеозал» вы найдете все вебинары, связанные с внеурочной деятельностью. Да, по поисковику мы их набираем. Они были проведены в 2017 году, в 2018 году.
Мгм. Мгм. Ну, вот в данном случае у нас гимназия Пушкина подключается к этой деятельности также. Если касается, да, вот в этом архиве, да, мы можем увидеть, например, видите, уже в 2019 году много было, да, вебинаров. В архиве мы найдем эти вебинары за 2018 год. Далее, на сайте также института в разделе «Ресурсы», «Издания института», «Электронные ресурсы» в открытом доступе есть выложены методические рекомендации, которые называются «Совершенствование содержания и технологии организации внеурочной деятельности, в том числе для детей с ОВЗ в рамках реализации основной образовательной программы». Эти методические рекомендации актуальны. В настоящее время вы их можете получить, да, скачать и ознакомиться с ними. Здесь же вы увидите наверняка, что большая роль в организации внеурочной деятельности, в ее координации, в выборе форм отводится, конечно же, классным руководителям. И плавно перехожу ко второму вопросу нашей сегодняшней встречи. Это как раз о создании республиканского методического объединения классных руководителей. Этот вопрос назрел давно. И мы с радостью хотим вам сказать о том, что в настоящее время к 20 существующим, успешно действующим республиканским методическим объединениям, деятельность которых сопровождает Коми Республиканский институт развития и образования, мы в настоящее время инициируем создание нового республиканского методического объединения. Это объединение классных руководителей. Актуальность его очевидна. Роль классного руководителя в воспитании обучающихся первостепенная. Я думаю, что об этом мы с вами долго говорить не будем. Это совершенно данность, да, с которой мы с вами понимаем. И именно классный руководитель отвечает за создание благоприятного психологического климата в классе, он взаимодействует с родителями, он планирует и реализует ту самую программу развития классного коллектива. Поэтому Республиканское методическое объединение классных руководителей создается с целью исключительно оказания методической помощи и поддержки классным руководителям, активизации деятельности педагогических работников по обеспечению развития содержания и форм внеурочной деятельности в общеобразовательных организациях Республики Коми. В настоящее время мы ведем большую подготовительную работу для того, чтобы это объединение начало свою деятельность, и в настоящее время формируется совет, да, состав РМО, да, и совет РМО. Также кто может входить в состав РМО? Сюда должны входить руководители муниципальных методических объединений, классных руководителей, а также могут входить педагогические работники образовательных организаций различных типов и видов, научные работники, представители ведомств и общественных организаций по роду своей деятельности, связанные с содержанием внеурочной деятельности в общеобразовательных организациях. То есть контингент, да, скажем так, представительства в составе метода объединения может быть самое широкое. Но, конечно же, совет РМО, костяк РМО составят исключительно опытные, да, специалисты, опытные педагоги, те, которые могут в первую очередь оказать помощь классным руководителям и что-то им дать. Да. Дать можно только то, что имеешь, поэтому мы достаточно очень так щепетильно подходим к отбору кандидатов, да, в состав РМО. В настоящее время эта работа ведется. Институт развития образования организует проведение первого общего собрания Республиканского методического объединения, и со дня проведения первого общего собрания оно будет действовать, управление его деятельностью осуществляться будет в соответствии с требованием положения. Положение утверждается приказом Министерства образования, науки
молодежной политики Республики Коми. И также на первом заседании будут организованы выборы председателя и сопредседателя совета. В настоящее время вы, дорогие коллеги, можете вносить свои предложения по содержанию деятельности Республиканского методического объединения, да, те задачи, которые оно должно решать. Пока положение не принято, да, мы можем обсуждать, можем дополнять теми задачами, которые вы считаете необходимо внести, да, которые метод объединения должно решать. Кроме того, мы ждем от вас также предложений по кандидатам руководителей методическим объединением, и эти кандидатуры, а также ваши предложения мы ждем по адресу электронной почты на Центр развития общего образования, социализации и воспитания личности. Адреса мы укажем вам чуть попозже, да, они будут в конце нашей встречи, да, крупным планом, а также, конечно же, на сайте института вся контактная информация имеется. Еще, наверное, Татьяна Сергеевна, нужно показать, где находится, где будет размещаться, да, на портале «Открытое образование». Да. Обеспечение деятельности, информационное обеспечение деятельности Республиканского методического объединения, пока открывайте, я говорю, осуществляется через портал «Открытое образование в Республике Коми». Я думаю, что вы с ним уже, дорогие коллеги, все знакомы. Вот. Именно посредством этого портала осуществляется координация, да, информационная поддержка деятельности всех республиканских методических объединений. Здесь же, откройте, да, вот, здесь же будет осуществляться регистрация всех желающих войти в республиканское методическое объединение и получать актуальную информацию. Мы видим, да, что здесь все методы объединения представлены, и здесь же будет вкладка «Классный руководитель». На данный момент, хочу сказать по срокам, да, до конца марта наше методическое объединение должно быть создано, выбраны руководящие руководители и проведено первое заседание нашего объединения. Вот, все ваши предложения мы ждем. В настоящее время передаю слово Бизане Анне Александровне, методисту Центра развития общего образования, социализации и воспитания личности, с информацией о республиканском конкурсе «Классный». Дело в том, что в прошлом году мы провели его впервые на республиканском уровне. Он имеет давнюю историю на городском, да, уровне. Город Сыктывкар проводит многократно, да, в течение большого периода проводит этот конкурс, у него наработан богатый опыт. В прошлом году мы провели его за долгое время впервые на республиканском уровне, и эту традицию продолжаем в этом году. Анне Александровне передаю слово. Вот сама с вами прощаюсь и передаю слово следующему докладчику. Ну что, добрый день еще раз, уважаемые коллеги. Мы сегодня с вами говорим об очень важном вопросе. И я в продолжении выступления Татьяны Сергеевны Кальницкой хочу сказать о том, что действительно классный конкурс проходил впервые в республике на таком высоком уровне республиканском. И вот как раз приказ, который вы видите на слайде, приказ молодежной политики
Республики Коми, чуть-чуть немножко у нас съехала, номер 635 от 3 июля 2018 года положил начало истории нового конкурса республиканского уровня «Классный-классный». Как Татьяна Сергеевна сказала, что подобные конкурсы, которые нацелены на популяризацию деятельности классных руководителей, уже давно проходили на уровне муниципалитета. Достаточно большой у них опыт накоплен. Ну вот наш конкурс «Классный-классный» республиканского уровня находится как раз сейчас на стадии становления и развития. Я хочу, наверное, немножко сделать переключение на тот конкурс, который уже прошел у нас, и он уже вошел в историю. Как раз держу перед собой приказ, который подвел итоги, приказ номер 368 от 10 октября 2018 года. Значит, по итогам конкурса было определено, что в конкурсе приняли участие 24 педагога общеобразовательных организаций из 10 муниципальных образований, куда вошли Воркута, Усинск, Ухта, Инта, Сыктывкар, Сосногорск, Усть-Вымский, Прилузский, Усть-Цилимский и Усть-Куломский район. Конкурсные материалы, заявленные авторами в 2 номинациях, были, как и согласно положению, классные руководители, имеющие стаж работы более 5 лет, были заявлены 19 конкурсных материалов. Классные руководители, имеющие стаж работы до 5 лет, 5 конкурсных работ. Конкурс проходил в 2 этапа, заочный и очный, согласно положению. Заочный конкурс у нас был объявлен со 2 июля по 25 сентября 2018 года, и по итогам заочного этапа на очный этап перешли всего 7 участников, 7 конкурсантов. 5 из них были учителя, классные руководители, которые имеют стаж более 5 лет, и 2 участника, которые имеют стаж до 5 лет. Очный этап прошел 1 октября 2018 года на базе школы номер 16 города Сыктывкара. Каким же итогам мы подошли? Ну, по прошедшему конкурсу был объявлен у нас победитель в первой номинации более 5 лет. Ею стала Алексеева Оксана Юрьевна, учитель начальных классов муниципального общеобразовательного учреждения средней общеобразовательной школы номер 26 города Воркуты. В этой же номинации у нас вышли призеры 2 степени 2 человека. Это, значит, Кремер Иван Владимирович, учитель истории и обществознания школы номер 12 города Сыктывкара, и Попцова Оксана Григорьевна, учитель начальных классов школы номер 7 города Усинска. И были определены 2 призера 3 степени. Линтас Елена Алексеевна, учитель математики Хабарицкой средней общеобразовательной школы Усть-Цилимского района, и Сердитова Людмила Васильевна, учитель начальных классов села Обьячево. В номинации до 5 лет участников было 2. Ну и исходя из этого, значит, победителем оказалась Галюшина Елена Григорьевна, учитель английского языка города Сыктывкара, школа номер 4. И дипломом призера 2 степени была награждена Налимова Екатерина Сергеевна, учитель русского языка и литературы средней школы номер 24 города Сыктывкара. Вот с такими результатами мы подошли к конкурсу, который проходил в прошлом году. Хочу сказать, что в апреле этого года мы также запускаем конкурс «Классный-классный». Сейчас как раз идет проработка положения о конкурсе, критериев и оценки конкурсных испытаний. По результатам прошлого года были выявлены некоторые упущения, к которым относятся также сроки проведения. И в этом году мы запускаем конкурс раньше, не в июне, как в прошлом году, а в апреле, что дает возможность более тщательно подготовиться классным руководителям к конкурсу. Значит, в рамках подготовки к конкурсу, по сути, остается положение практически тем же, да, то есть также будет 2 номинации, также будет 2 тура. Скорее всего, что оно не изменится. Единственное, что будут меняться критерии оценки. То есть как бы мы апробацию прошли, увидели какие-то недочеты, теперь мы их поправим для того, чтобы конкурс сложился более
на более высоком результате. В рамках подготовки к конкурсу в апреле-мае будут проведены серии вебинаров, которые будут посвящены конкретно этому конкурсу, где будут рассмотрены вопросы порядка проведения конкурса, рассмотрены критерии оценки конкурсных испытаний, даны консультации и рекомендации. Информационные письма по вебинарам будут рассылаться в Управление образований, в образовательной организации, а также всем членам республиканских методических объединений. Поэтому привлекаем ваше внимание к этому конкурсу и надеемся на сотрудничество, да, на то, что будет увеличено количество участников и более активны будут участники. Спасибо. Передаю слово Ольге Валентиновне. Это, наверное, добрый. Сейчас. Здравствуйте, уважаемые коллеги. Со многими из вас мы встречались в прошлом году на виртуальной научно-методической конференции «Классное руководство в 21 веке» и на научной такой же конференции в Сыктывкарском государственном университете. На сегодняшний момент поддержка одаренных детей является одним из приоритетных направлений модернизации отечественного педагогического образования, о чем свидетельствует целый ряд известных нам документов государственного уровня и заявленных проектов в национальном проекте образования. В условиях современного информационного общества проблема развития одаренности детей, особых и непохожих, приобретает особую важность, так как постиндустриальное общество требует личность яркую, неординарную, креативную. Новый разворот к проблеме детской одаренности, к проблеме развития детской одаренности задан и в стандартах нового поколения, освоение которых происходит в настоящее время в образовательных организациях. Требования к результатам, заявленные во ВГОСах не только к предметным, но и личностным, создают дополнительные условия для раскрытия талантов у обучающихся. Однако развивающий потенциал образовательных стандартов будет реализован в том случае, если педагогами и классными руководителями и педагогами дополнительного образования будут осознаны и освоены новые методические подходы к организации содержания образовательного процесса и создана среда для проявления развития способностей каждого обучающегося. Однако анализ вопросов показал, что серьезной проблемой российского образования является отсутствие комплексности в системе целенаправленной работы с одаренными детьми и талантливой молодежью на селе, поселках и малых городах, где нет лицеев, гимназий, центров дополнительного образования. Кроме того, в этой работе отсутствуют эффективные механизмы. Непрерывность, недостаточно используются возможности высших учебных заведений, научных учреждений, организаций дополнительного образования. Цели, задачи, методы, методики, технологии и формы современных отечественных образований и воспитания имеют универсальный характер. С одной стороны, это способствует позитивной консолидации отечественного образования, но с другой – не учитывает специфики образовательной деятельности, осуществляемой в условиях многообразия сельской местности и малых городов, а именно природно-географическое, историческое, демографическое, экономическое разнообразие, многонациональность, поликультурность, малочисленность, психологические особенности контингента обучающихся и их родителей. Недостаточный учет специфики образования, реализуемого в условиях сельской местности и малых городов, связан с целым рядом причин, в том числе с их недостаточной разработанностью современной наукой. На сегодняшний день слабо представлены и позитивные наработки сельской школы в ее образовательной социокультурной деятельности и практически совсем не представлены в выявлении сопровождения одаренных школьников, в том числе и будущих лидеров. Кроме того, следует отметить, что и профессиональное педагогическое образование в большей степени нацелено на подготовку учителя для школ с полными класс-комплектами, достаточного круга профессионального педагогического общения, доступности постоянного повышения квалификаций
и самообразования, развитой инфраструктуры. В связи с этим будущий педагог не ориентирован и не мотивирован на полифункциональную педагогическую деятельность и полноценную жизнедеятельность в лесном поселке, в селе, в деревне, в малом городе по выполнению основных задач современного образования, в том числе и по выявлению и педагогическому сопровождению талантливых сельских школьников. Недостаточно разработка проблем выявления и педагогического сопровождения талантливых сельских школьников и научно-методического обеспечения и поддержки учителя на селе, поселке, малом городе послужили созданию совместной лаборатории «Вундеркинд» Сыктывкарского государственного университета имени Петерима Сорокина и Коми-республиканского лицея-интерната для одаренных детей из сельской местности. С 2018 года лаборатория «Вундеркинд» приступила к реализации целевой программы «Ступени к Олимпу». Основные направления деятельности по реализации этой программы исходят из положения о том, что каждый человек талантлив, но вот добьется ли человек успеха, во многом зависит от того, будет ли выявлен его талант, получит ли он шанс использовать свою одаренность. Ведь современная экономика все больше нуждается в специалистах, обладающих глубокими знаниями и способных к новаторству. Поэтому работа по выявлению и развитию молодых талантов как среди обучающихся, так и педагогов – необходимый элемент экономики России. В рамках данной программы мы начали реализовывать две группы направлений. Первая определилась с необходимостью научно-методического сопровождения учителей и классных руководителей сельских школ по выявлению и развитию детской одаренности, что позволит сформировать профессиональную и личностную компетентность учителей в данной педагогической деятельности. Они следующие. Первое – это разработка и апробирование технологического и учебно-методического инструментария по выявлению и поддержке одаренных обучающихся сельских школ. Это обобщение и распространение лучших практик и передовых методов обучения и воспитания одаренных детей в работе сельской школы. Это разворачивание практического взаимодействия как напрямую, так и через систему интернет-сообществ с проект-группами педагогов сельских школ. Это повышение заинтересованности педагогических работников сельских общеобразовательных организаций и центров дополнительного образования в выявлении и поддержке одаренных школьников. Развитие созидательной инициативы педагогов сельской школы, преподавателей лицея-интерната и университета по работе с одаренными школьниками. И последнее в этом направлении – это подготовка и издание учебных и методических материалов по данной проблеме. Вторая – это педагогическая поддержка талантливых сельских школьников, позволяющая им выбрать правильное направление своей будущей профессиональной деятельности, в том числе и в Сыктывкарском государственном университете имени Петерима Сорокина. Они следующие. Это создание условий для развития способностей сельских школьников на базе лицея-интерната. Это популяризация школьного олимпиадного и конкурсного движения. Это поддержка научно-исследовательского и педагогического творчества студентов университета в развитии сельской школы. Безусловно, реализовать эти направления мы сможем только при активном участии педагогического и родительского сообществ. И мы приглашаем всех участвовать в работе нашей лаборатории. И сегодня мы приглашаем вас поучаствовать в педагогическом совете особенности работы с одаренными детьми. Это виртуальный педагогический совет, вы его видите на экране. Он начался 4 марта и будет продолжаться до 31 марта 2019 года. Мы приглашаем вас к нашему камину для обсуждения предложенных вопросов, выявления проблем и обмена опытом. И мы очень надеемся, что учителя гимназий, лицеев, городских центров дополнительного образования, родители, преподаватели вузов и СПО презентуют опыт по работе с одаренными детьми, который можно использовать и учителям, и классным руководителям, и педагогам дополнительного образования сел, поселков и малых городов.
Итак, давайте посмотрим, на какие площадки у нас предложены для работы на виртуальном педагогическом совете. Сразу хочу сказать, что он располагается у нас ВКонтакте на дискуссионной площадке «Встреча у камина 2». Те, кто у нас участвовал в прошлом году, те классные руководители, которые участвовали в прошлом году, они знают, что у нас была площадка по классному руководству, которая называлась просто «Встреча у камина». Ну и какие дискуссионные площадки у нас планируются в этом виртуальном педагогическом совете. И здесь мы просим не только, в общем-то, давать комментарии по тем материалам, которые мы предлагаем. Мы очень надеемся, что и вы предложите свой опыт, который можно использовать и другим, и педагогам, и классным руководителям, и педагогам дополнительного образования. Итак, давайте посмотрим, что у нас есть. Первое – это пленарные выступления. На пленарных выступлениях у нас представлено 5 видеовыступлений ведущих преподавателей нашего университета по теме педсовета. Вторая площадка у нас называется… Так, не вижу немножко. Ага. Где и как учить одаренного ребенка? Это очень сложный вопрос, потому что какой должна быть сегодня школа, какой должна быть сегодня программа, какими должны быть, скажем, задания на уроке, как должна сегодня организовываться внеурочная деятельность с такими детьми. Это сегодня очень большой вопрос, который необходимо нам с вами решить. Третья площадка – кто должен учить гениев и как готовить учителя к этой работе. На самом деле этот вопрос достаточно полно и серьезно пока не рассматривался. И в учебных программах, скажем, федеральных государственных стандартов по подготовке учителя на это сегодня не обращается столь большое внимание. Поэтому, безусловно, ваши советы о том, как готовить, какие включить нам с вами, может быть, дисциплины и так далее. Я думаю, что вы нам в этом можете очень сильно помочь. Далее, следующая площадка. Мы это делаем так, а вы. На всех площадках уже расположены материалы, значит, уже имеются комментарии, поэтому мы просим, если вы хотите, вы можете с ними ознакомиться, значит, какие-то написать комментарии в адрес тех представленных материалов, ну и представить свои. Следующая площадка – это родительское собрание. Живем, обсуждаем и помогаем. Мы очень надеемся, что и наши родители, ведь педагоги тоже это родители, вы можете организовать родителей своего класса, примут в этом участие. Мы надеемся, что будут заданы вопросы, на которые могут ответить профессионалы, преподаватели нашего университета. Здесь тоже есть уже несколько комментариев, есть некоторые материалы выставленные, которыми можно воспользоваться. Далее у нас идет экспериментальная площадка. Значит, на экспериментальной площадке у нас расположены 2 анкеты. Это анкета для учителей и анкета для родителей, где вы можете пройти анкетирование и посмотреть, насколько вы готовы сегодня к работе с одаренными детьми и над чем вам нужно поработать. Ваши ответы нам будут неизвестны, они будут известны только вам. И последняя площадка называется так: «Одаренные дети, таланты или гении? Кто они? Подарок педагогу или проблема для него? Это беда или счастье?» Здесь тоже расположен ряд материалов, которые вы можете посмотреть и, может быть, вставить свои. И здесь я хочу обратить ваше внимание, еще у нас есть документы, где мы выставляем отдельно. Вы можете тоже познакомиться с этими документами, потому что это все материалы, которые касаются работы с одаренными детьми. Ну и заканчивая свое небольшое выступление и приглашая вас активно участвовать в нашем виртуальном педагогическом совете, я желаю всем нам успеха, новых открытий и созидательных инициатив. Ведь завтра начинается сегодня. Спасибо за внимание. Спасибо большое, Ольга Валентиновна. Ну и с вашего позволения приступаю к обсуждению дальнейших вопросов с вами. Я Ванда Цветановна. Здравствуйте, уважаемые коллеги. Еще раз всех приветствуем.
и продолжаем тематику дальнейших наших вопросов. Итак, следующий вопрос на повестке – это наши курсы повышения квалификации для педагогических работников, в том числе категория классные руководители, о которых мы сегодня с вами говорим. Наша программа курсов повышения квалификации стартует 25 марта, и 24 часа модуль до 28 марта планируем организовать эти курсы, и название программы называется так: «Проектирование педагогической деятельности по реализации программ военно-патриотической и гражданско-патриотической направленности». Данная программа впервые уже была проведена в прошлом году. В этом году она снова повторяется, и мы надеемся, что в рамках этой программы коллеги наши смогут встретиться с интересными людьми, с председателями общественных организаций, с ветеранскими организациями, с теми патриотическими структурами, которые у нас на сегодняшний день есть в республике. Планируется видеоподключение даже с организациями города Москва, видеотрансляция, связь у нас планируется. И надеемся, что, может быть, нам удастся организовать выход в одну из школ города Сыктывкара, для того, чтобы получить какой-то тоже реальный опыт практической деятельности. И, в общем-то, призываем вас посетить наши курсы. Это очная программа, поэтому я надеюсь, что это уникальный опыт для каждого из педагогов, потому что гражданско-патриотическое направление, оно сегодня является одним из самых актуальных, потому что все наши государственные документы говорят о том, что гражданское и патриотическое направление воспитательной деятельности, формирование гражданской позиции, ответственности – это одна из ключевых тем наших приоритетных направлений в образовании. Также вы, может быть, увидели уже на главной странице нашего сайта, это главный баннер, который посвящен именно тематике наших курсов. Одно из направлений – это организация деятельности Всероссийского детско-юношеского военно-патриотического общественного движения «Юнармия». Также деятельность объединений, клубов, других форм общественной организации детей и взрослых по военно-патриотическому и гражданско-патриотическому воспитанию. И различные образовательные и воспитательные технологии, которые мы тоже планируем рассмотреть в рамках курсов. Сегодня наша тема нашего семинара заявлена как совершенствование содержания и форм внеурочной деятельности. Я бы хотела сегодня рассмотреть с вами на примере технологии квеста, именно совершенствование данной формы в условиях нашего образовательного учреждения. Вот методические рекомендации мною разработаны, и я показ слайдов, сейчас, минуточку. Так, здесь на этом не вижу, F5. Адресованы наши методические рекомендации именно тем категориям, которые заявлены для реализации курсов повышения квалификации. Вы видите здесь различные категории, в том числе и руководящие должности мы здесь представлены. Также руководители объединений клубов, осуществляющих реализацию данных программ данной направленности. Но еще раз, не хотелось бы повторяться, но тем не менее необходимо помнить, что под внеурочной деятельностью следует понимать образовательную деятельность, осуществляемую в формах, отличных от классно-урочных. И самое главное, конечно, для нас – это достижение планируемых результатов освоения основной образовательной программы. Мы, конечно, ориентируемся на начальное общее образование, но и основное общее образование непосредственно тоже является отражением в нашей программе. В первую очередь, это, конечно, для внеурочной деятельности характерно достижение личностных и метапредметных результатов. И те направления, по которым реализуется внеурочная деятельность, также я не буду повторяться, вы их наверняка уже все в свои образовательные программы включили. Наша государственная политика в области образования основывается именно на принципе приоритета отечественных ценностей. И несмотря на то, что сегодня в нашей терминологии входит много иностранных слов, в том числе, например, и квест, это английское слово, пришла технология из Америки к нам, тем не менее, мы сегодня пытаемся внести в содержание те отечественные смыслы,
те отечественные ценности, которые сегодня являются приоритетом воспитания именно гражданственности, уважения к правам и свободам человека, трудолюбия, любви к окружающей природе, родине и семье. Это у нас наши ключевые приоритетные направления работы. Еще раз хочу напомнить, что такое педагогическая технология, что такое метод, да, все термины, которые нами будут рассматриваться на курсах, это теоретический блок, без которого тоже невозможно понимать и связать именно направление с практикой. Каким образом они связаны, теория с практикой, наверное, это тоже очень важная такая задача курсов. По поводу квеста. То, что это интерактивная технология, наверное, каждый из вас уже с этим знаком. И что в основе интерактива это всегда действие, это и всегда взаимодействие. То есть необходимо организовать некое взаимодействие, некий диалог, находиться в режиме беседы, организовать именно практическую деятельность. И вот используя некоторые материалы издательства «Просвещение», я включила вот такой вот слайд, и где мы тоже видим вот то, что у нас действительно связано с нашим интерактивом. То, что квест — это английское слово, и квест-технология — это игровая технология, наверное, тоже вы уже с этими терминами, может быть, знакомы, может быть, если кто-то не знаком, то тогда, пожалуйста, здесь перед вами на слайде это понятие расшифровано. И вот есть такая у нас еще классификация квестов. Квесты рассматриваются как журналистское расследование, аналитическое, творческое или научное исследование, разгадка тайны, поиск истины. Вот такие вот ключевые моменты квест-технологии. Также есть различные формы квест-игр. Здесь мы уже говорим о презентациях, плакатах, рассказах, о планировании и проектировании, о трансформации информации, полученной из различных источников, о различных творческих работах в различных жанрах, а также о поиске и систематизации различной тоже информации. Конечно же, то, что должно быть в квесте, это всегда некое введение, это всегда задание, это некий процесс, причем он бывает краткосрочным, среднесрочным, более долгосрочным, то есть любая квест-игра, она может иметь разные задачи, разные ресурсы, соответственно, разные результаты, и, соответственно, процесс строится по именно тем заданным маршрутам, которые разрабатываются в самом начале. Соответственно, от этого уже различные ресурсы используются, критерии оценки разрабатываются, ну и заключение, оно очень важно, это как итог, подведение итогов, как заключительная некая уже продукт, можно сказать даже, который следует оценить. Этапы технологии. Если вы рассмотрите этапы технологий, то любая квест-игра начинается с некой легенды. Вот сегодня мы с вами будем рассматривать квест, который будет посвящен известным людям, живущим в России. И тема свобода и ответственность в разные исторические периоды — это как одна из как ключевых тем, именно связанных с гражданско-патриотическим, с гражданско-правовым воспитанием. И если, например, вот мы сегодня будем рассматривать героико-патриотическую тему, связанную со свободой и ответственностью, с ролью личности в истории, с понятием героизма, с понятием «известный человек», да, то в самом начале я вам предлагаю, например, познакомить детей со сказкой немецкого писателя Вильяма Гауфа «Холодное сердце». Ну вот я сейчас зачитывать эту легенду не буду, но каждый из вас, может быть, уже с ней где-то каким-то образом знакомился. Вступление, естественно, тоже оно должно иметь некий такой вот зачин на ту тему, которая может быть в последующем интересна каждому ребенку. Соответственно, очень важно заинтересовать детей. Ну и я, например, в вступлении говорю о том, что Родина кормит своих сыновей и дочерей, удивляет своей необыкновенной красотой, но защитить сама себя не может. Обязанность по защите лежит на тех, кто ест ее хлеб, пьет ее воду, любуется красотой, на тех, кто силен, смел и отважен. Соответственно, гражданско-патриотическая тематика, она сквозной темой может проходить не только в рамках различных мероприятий, но и памятных дат.
Об этом я уже не раз выступала на вебинарах, посвященных именно патриотическому воспитанию, неурочной деятельности, представляла свою программу авторскую «Азбука права» на одном из вебинаров. И, в общем-то, кто знакомился с информацией, то наверняка помнит о тех приоритетах, о которых я заявляла. Дальше, какие могут быть задания по уровню, да, каким образом строится процесс, то, что должен быть обязательно список ролей, описан маршрут, должна быть у каждой группы памятка своя, и, соответственно, дети должны познакомиться с критериями оценки, и, соответственно, рефлексия должна строиться именно в соответствии с заданными критериями. Алгоритм создания квест-игры. На самом деле, то, что здесь написано, я сейчас, к сожалению, не имею информации подробно рассказать об этом алгоритме, потому что он достаточно долгий. Состоит этот алгоритм из 12 пунктов, и, соответственно, уже на курсах повышения квалификации мы, конечно же, должны будем разобраться с каждым пунктом, каждой, может быть, целью, конкретной тематикой заданной. И, может быть, мы должны будем определить именно с паспортом квест-игры, который бы каждый слушатель мог для себя рассмотреть. Во многом опираясь на труды Выгодского, американский автор Марч утверждал, что этот вид поисковой деятельности нуждается в опорах, которые должен представить учитель. То есть очень важно, чтобы учитель непосредственно как мастер, он сопровождал процесс познания и творчества детей, и в квест-игре включаются в деятельностные и проектные задания. Чем хороша технология, что мы здесь можем различные виды деятельности организовать, и также будет присутствовать элемент соревновательности, и в то же время очень важен воспитательный эффект, то есть чтобы не было соперничества, вот это очень важно. Задание, которое я сегодня предлагаю, на квест, который называется «Свобода и ответственность. Различные исторические периоды развития общества и государства». То есть здесь предлагаются на выбор. Каждая группа, каждый игрок, он может выбрать себе тот вопрос, который для него кажется наиболее актуальным. И он может именно посмотреть в разные исторические периоды, каким образом вот эти понятия, связанные с добродетелью, с ответственностью, со свободой, а также с прямыми обязанностями человека, с понятием долга, каким образом вот все это в истории Отечества, в различных литературных источниках, в исторических фактах, на примерах людей, которые были в истории знаменитыми. То есть вот можно говорить об этих вещах. Также у нас есть некий словарь занятий по гражданскому воспитанию. Мы из этого словаря пользуемся определенной уже терминологией. Как понимает каждый ребенок, что такое долг, ответственность и обязанность, и другой вопрос, как об этом сказано в словаре, и каким образом мы можем разобрать каждое слово. И вот предлагаю вам, например, вот по маршруту, когда мы двигаемся, посмотреть на некий вот такой вот ребус, который могут разгадать дети. То есть дальше на следующем этапе они не могут перейти на следующий этап до тех пор, пока они не отгадают загадку или ребус, или кроссворд, или, может быть, еще это какая-то, может быть, вопрос викторины. То есть в любом случае это маршрут, который у каждой группы имеется индивидуально выбранный, заданный, и с помощью учителя каждая группа проходит свой этот маршрут. Соответственно, следующий вопрос, который встает в процессе определения понятий, это понятие красоты и ответственное отношение к тому, что мы производим, то, что мы, над чем мы трудимся. В любом творческом процессе есть некие идеалы. И в данном случае мы рассматриваем здесь несколько идеалов красоты, которые в разные эпохи, в разные периоды рассматриваются разными авторами по-своему. Ну, например, Человек-паук. Для одного ребенка это герой, для другого человека это страшное существо, которое непонятно, каков у него знак добра или зла. Или, например, мы возьмем русскую народную сказку и посмотрим на известного Ивана
царевича Ивана, который, может быть, и не является царевичем, но он является сказочным героем, он может быть и Иваном Дураком, и разные, в общем-то, такие вот сюжеты сказочных персонажей, которые вкладывал наш народ на протяжении большого, достаточно длительного исторического периода. И каким образом эти идеалы, эти герои влияли на формирование представлений о мире. Также у нас есть понятие красоты и понятие подмена понятия красоты. Если мы видим на этом слайде ребенка, то понятно всем, каждому, никто не может назвать, что это образ может быть некрасивым. И мы видим также сейчас и некоторые другие образы, которые представляются нам средствами массовой информации, которые нам навязываются, культивируются, в том числе и для детей. Это мультииндустрия, это игровая наша вот индустрия, там, где продаются игрушки. И, в общем-то, вот эти вот образы, они, к сожалению, являются именно подменой красоты и культивируются нашими средствами массовой информации как идеальные образы. Соответственно, ребенок начинает осознавать себя в этом выборе, ситуации выбора. И что он выберет, зависит опять же от нас, от меры, от нашей ответственности, которую мы осознаем за подрастающее поколение, мы являемся носителями тех ценностей, которые мы передаем детям. И, соответственно, у каждого из нас есть эта свобода. И вот в процессе формирования различных идей мы можем также воспользоваться и идеей Синквейна. То есть мы можем с детьми проработать через Синквейн их понятия, как они понимают ту или иную добродетель, ту или иную нравственную ценность. И тогда квест приобретает не только элементы игровой деятельности, но и элементы именно смыслообразования. А смыслообразование – один из важнейших факторов достижения личностных результатов. Также я попыталась переработать структуру занятий под игру. И здесь вы видите много этапов, все они имеют определенные четкие задачи, содержание. Это то, что планируется также рассмотреть в рамках курсов. И по всем этим этапам мы обязательно должны будем пройтись, познакомиться с этой структурой. Также у нас есть определенные требования к результатам, и вот в данном случае с какими понятиями должны дети познакомиться, что они должны уметь понимать, принимать, может быть, и каким образом это отразится на формировании личности учащегося, на его мировоззрение, на его каких-то вот гражданских, может быть, позициях, установках. И как мы вам обещали, наши контактные данные, в данном случае я вот указываю здесь адрес электронной почты своей, также вот у нас есть телефон, вот извините, пожалуйста, вот, телефон-то закрытый, да, то есть как-то мне его надо сейчас открыть. Я думаю, что на сайте института вы все видели, на самом деле у нас сейчас единый телефон, добавочный в 320 кабинете, у меня лично 330. Также со мной в этом же кабинете работает Анна Александровна Безайна, которую тоже вы сегодня слышали. Приглашаем вас на наши курсы, приглашаем к диалогу, обсудить еще раз самые современные методики преподавания, технологии преподавания. Конечно же, все это очень, на мой взгляд, интересно. На самом деле это очень много пищи для размышления в этом во всем. И, конечно же, самое главное, это чтобы наши дети это были людьми ответственными, нравственными. Кто этого не желает, конечно, каждый из нас об этом задумывается, и каждый об этом обязательно планирует какие-то определенные уже виды деятельности. Благодарим вас за внимание, надеемся на дальнейшие встречи и желаем вам всего доброго.